Здравствуйте, я Виктор Громаков. Я участвую в тренинге Андрея Парабеллума и Александра Милановского «Личная власть 2». Сегодняшний день по заданию нужно провести так, чтобы никому не сказать слово «да». То есть чаще произносить слово «нет» или просто отказываться. Никогда не думал, что мне будет так сложно сказать это слово «нет». Поначалу я даже как-то забывал, потом уже вспоминал и говорил слово «нет». И я заметил, что у меня как-то вот это слово «нет» произносилось агрессивно. То есть я чувствовал какую-то вину за собой, да, и поэтому так вот жестко говорил «нет». Иногда мне удавалось просто промолчать, но дать себе понять, что нет. Иногда я пару раз смог сказать, что сейчас не могу, давай сделаем это завтра или поговорим завтра. Вот. И я заметил, что да, когда говоришь слово «нет», то это может вызвать какой-то конфликт. Во всяком случае, вот у меня с родными конфликта не возникло, но я ощутил, я заметил, что и мать, и сестра были недовольны тем, что я сказал «нет», и что я не выполнил их просьбу. Хотя я сказал, что поговорим завтра или в следующий раз. Пробовал объяснить. Также слово «нет», вот когда я говорил, я заметил, что я, с одной стороны, я себя ограждаю от дальнейшего вмешательства в мою жизнь и манипулирования мной, а с другой стороны возникало вроде какое-то чувство вины, что я не помог людям. Хотя, если так вдуматься, то я понимаю, что да, у людей свои обязательства, у меня свои обязательства, и если я буду всем помогать, то я, естественно, не смогу выполнить свое, так сказать, задуманное дело. И да, вот когда говоришь людям «нет», по существу, может резко, может просто откладываешь, потому что чаще всего, вот, допустим, занят и тебя отвлекают. А сказал слово «нет», и ты продолжаешь заниматься своим, потому что ты не отвлекаешься. То есть это вот, да, хороший урок. Хотя я могу сказать, что да, мне сложно было говорить вот это слово «нет» всем подряд. Но, тем не менее, это отличный урок, и мне это очень понравилось. Хотя и сложно. Спасибо.